Всем привет, меня зовут Артем. Сейчас вот еду в гараж, значит, менять ступицу заднюю. Одну я уже поменял, в общем, это была левая. Потому что она была в ужасном состоянии, износилась за 120 тысяч. В общем, сейчас буду правую менять, но это уже все просто будет, по идее. В общем, вот так вот выглядела левая. Ну, колесо я уже открутил, тут показывать нечего. Короче, надо открутить сейчас суппорт, вот два болта. Потом открутить его крепление. Это вот эта вот хрень. А дальше уже сама ступица откручивается. Сейчас я оператору дам своему камеру, будет снимать. Блин, хрен открутишь. И холодно еще свет отключили. Ни хрена не видно. Как дураки, блин, в каменном веке с фонариком. Видишь, хреново. Сейчас ВДХ тут все смоем и попрет. Все. Все. По-моему, пошла. Да, пошла. Все, можно пальцем откручивать. Так. Но у меня опыт уже есть, я уже с той стороны поменял неделю назад, но ничего не заснял. Проблема случилась с GoPro и с оператором тоже проблема случилась. Сейчас вот все нормально. Бля. Да, все правильно. Все, короче, снялось. Сейчас вот эту вот хрень откручиваем, и все просто. Ну, скажу то, что эта ступица нормальная, в принципе. Но так как я купил две, поэтому это тоже буду менять. И потом выложу видео с той ступицей, какая она была. Так. Сука, эту пшикать-то надо, вторую. Ой, да эх, блин, еще подорожало. Купи аналог. Да, надо аналоги покупать. Кстати, посмотрел, жидкость у меня была одна. Давно уже кончилась. Нормальная, по типу ВДХ, старая. Вот сейчас стоит 400 рублей за 300 грамм, по-моему. Ну, короче, дешевле получается, чем ВДХ. А я еще одну дешевую видел за 200. Слушай, я за 150 видел. Короче, не знаю, кончится. Прям порнофильм получается. Секс, Тёмыча и А хоть Форды. видно нормально? И Тёмыча видно, и Форда видно. Чё вот? На следующей неделе квадрокоптер куплю, может будет снимать с квадрокоптера. Да, будем обзор гаражей. Нет, как я колодки буду передние менять. Короче, во, эту хрень снял. Что тут с колодками? Ну, колодки, кстати говоря, тут еще нормальные. С той стороны больше сожрала. Наверное, потому что там ступица хреновая была. Но суть не в этом, один хрен колодки менять будет тоже. Ага, все, короче, теперь этот диск снимается тормозной. Ну, кстати говоря... Трещина, что ли? Нет, это грязь. Вот сама ступица у нас. Тут у нас 4 болта, торксы. Не помню какие. Погрею сначала, потом ВДХ залью. Давай сначала ВДХ, потом погрею. Так интереснее будет. Нет, тогда тут все загорится. Так это прикольно. Зато как согреется-то хорошо. Кстати говоря, тут все проще открутилось, чем с той стороны. Суппорт и этот. Потому что на опыте. А сейчас она нагрелась, да? Ржавчина отошла. Я сейчас скорчеткой пошаркаю, а потом уже залью ВДХ и все. Потом щелей больше. Короче, погрел, сейчас ржавчина лучше отходится. Убери свой фонарик, ни хера не видно. Почему? Во, светит нормально. Вот.
Так как там все заржавело, торкс приходится забивать туда. Потом все сорвалось, открутилось. Все достаточно просто и быстро. Главное, чтобы сейчас проблем не возникло, а то на тех выходных с одним болтом проблемы возникли. Непонятно, зачем тут только 3 отверстия технологических этих сделано. Причем одно из них большое, 2 маленьких. Не знаю, зачем они это сделали. Могли бы одним ограничиться. Может, для балансировки только. Хотя могли бы 2 сделать, вот тогда все бы отбалансировано будет. Все занимает полчаса времени. Пока 15 минут. Ну и 15 минут поставить. Не, тут, конечно, просушить, почистить. Все дела. Надо еще снять датчик. Где там у нас фонарик? Сейчас мы покажем, где датчик. Датчик, кстати, я и разобрал дома. А то уже маленький там. Где он? Вот это? Да, да, я его сниму по-другому. И это. Снимай. Все, короче, В нормально. этом смысле снимешь. Все, легко он снимается. Надеюсь, обратно поставится тоже легко. Все. Теперь вот эта грязь вся вычищается и все ставится новое. Сейчас поставлю ступицу новую. И все снял, все почистил. Все нормально, сейчас попрет. Новенькая, красивая, хорошенькая. А там, короче, что произошло-то? Вот это вот уплотнение, оно сгнило, и вот это вот металлическое, и стало попадать туда грязь, вот под эту вот резинку. И, соответственно, все там сломалось все. Только непонятно, почему с левой стороны больше износилось, а с правой меньше. То есть на правой теоретически можно было бы еще ездить. Только вопрос сколько. Вот, но так как я 2 купил, так 2 и поставлю. Так. Вот так вот. А, блин, эту железку надо еще поставить. Ты про смазку не сказал. Да смазку я, кстати, все смазал. Ну так а какой Нормально. смазкой? Такой медной смазкой. А вот эти направляющие, какой смазкой надо смазывать, не в курсе? Там какая-то высокотемпературная смазка есть. Для Ну, суппортов специально. Просто та же медная, она тоже высокотемпературная. И также вот этот силикон, он такой же высокотемпературный, просто состав другой. Ну, смотря сколько температура. До 1000 градусов. Ну, тогда можно смазывать. Суппорт пришел. Да вон, видишь, резинка порвалась. Ну да. Что, поздравляю. У меня ремкомплект-то есть. Теоретически можно починить. Я сразу с ремкомплектом поеду к Кулюбину. Хрень тут произошла с этим суппортом. Но я надеюсь, это исправят, когда я колодки буду менять на следующей неделе. Вот. Не знаю, ремкомплект есть, получится, наверное, починить. Но, короче, вот он хреновый работает, он отжимает фигово. Поэтому диск этот греется больше, чем левый. Но там чуть-чуть греется, он красным не становится. И ставил, наконец, эти колодки.